Вот сейчас я подхожу а, к памятнику а, выдающемуся чувашскому поэту Михаилу Сеспелю. Человек прожил всего 23 года. И вот что интересно, был такой знаменитый пейсажист, русский Федор Васильев, он а, прожил тоже 23 года. И вот Михаил Сеспель, трагически оборвавший собственную жизнь, Хочу сказать, что здесь абсолютно четко ощущается вот это дыхание э, скульптуры 70-х годов прошлого века, 70-х, начало 80-х. И э, ясно, что память выполнена в одном стиле вместе с памятником просветителю Ивана Яковлевича Яковлева. Но все-таки я очень люблю этот памятник Спилю. Здесь он изображен несколько старше своего возраста, где-то лет на 30, вот он здесь изображен. Но сделан памятник очень здорово, и он мне нравится, конечно, гораздо больше, чем памятник Ивану Яковлевичу Яковлеву. Вот, потому что он настолько живой, а вы представьте, если бы эта фигура была выполнена в полный рост. Это было бы очень здорово, замечательно. И вот этот памятник Сейспилю я считаю действительно очень удачным и э, он является одним из э, символов нашего города. Но я не побоюсь этого слова наряду с памятником Чапаеву. И ведь вы посмотрите, что интересно. Э, вот, по моему мнению, чувашскому народу удавались памятники, которые были посвящены э, деятелям напрямую связанных с революцией. Василий Иванович Чапаев. И Михаил Сеспель, они напрямую связаны с Великой Октябрьской революцией, с новой властью.